Крепкий или вкусный? Вкусный. Вкусный, наверное. Это кто-нибудь играет в это? Да, играю. Это так играет Лев. Магнус чемпион мира. Так, значит, внимательно слушаем. На первом месте у нас набрал 25,5 очков школа номер 1. На втором месте набрал 25 очков школа номер 2. То есть все правильно, на пол очка все отстает. Да. Школа номер 5. На третьем месте школа номер 13, 15 очков. То есть ясно, что за первое место борются у нас две команды, как раз они между собой сейчас играют. А остальные, говорю, на четвертом месте гимназия номер 2, 12,5 очков, то есть на 3 очка встает. Пятое место школа номер 11, 12 очков. И шестой возраст тоже 12 очков. Хорошо вам дают. На седьмом месте школа номер 16, 11 очков. На восьмом школа номер 4, 10,5. И на девятом месте Никитова 4 очка. Ну, то есть у нас вот борьба идет за 4, 5, 6, 7 место. То есть здесь 12,5, 12, 12 очков. Дмитриев, считать все возможные варианты. Ясно? Давай, команда, Наташа. Так, внимание, участники, сосредоточились, собрались. Посмотрите, пожалуйста, фигуры правильно стоят? Часы правильно? Готовы? Да. Хорошо, поприветствовали соперника, черные включают часы.
Ты пошел сюда, а надо было ножки сюда. Значит, я понимаю, что это падает. Что?
Да, кто сыграл, выходил, пожалуйста, потому что партии ответственные и, соответственно, конкретная ситуация.
Я вообще что-то не понял. Как сыграть? Ничья. Я решила не рисковать. Я тоже что-то вообще не понял, что тут можно сделать. Мы по личной встрече.